Всем привет, друзья! Сегодня на обзоре у меня вот такая лодка стикеров. Вот такая. И сейчас я вам покажу, что тут внутри. Вот такая у меня небольшая коллекция. Видите? Я знаю имена. Смотрите. Вот этого зовут Пан Кальмар. Вот этого зовут Рикки-Тики. Этого зовут Крутяк. Этого Билли. Этого Турбо. А это Ёрш, это Лобст, это Нюня, это Шмыга. Дальше. Это Рогонис и это Очеча. Вот такая у меня коллекция, посмотрите. Такая вот лодка. Тут видно сзади, вот они выглядывают из окна под океаном. Вот всякие трубы. И тут можно играть в игру. Вот. Ставишь сюда вот этих стикеров. Ну и тут бросаешь кубик и играешь. Вот такая вот у нас лодка. Ну и вы все увидели. Вот. Вот такая. Ну и вот так она слаживается. Ну и все. Ну все, с вами был Александр. Ну и всем пока. Пока-пока.